Так давно я не смотрел ужастики. Так, сейчас набьем самый прикольный фильм. Звонок. О боже. Так, вечерок. Ладно, пойду спать. А, что это было? Мамочки, мамочки! Да, Чес, вставай. На помощь! Помогите! Помогите! Фрэнк, это ты? Ты чё орёшь, с ума сошла? Прости, ужастики смотрела. Этой ночью пообщаемся с Фрэнки. Наверное, после ужасов не отошла. А кто это? Ты чё, это не я была.